Особенного, что бы вам хотелось услышать, сказать. Я вас уверяю, мы вас, мы вас видим, мы вас слышим, и вас слышат ваши земляки в России. Спасибо. спасибо, спасибо. Спасибо, что вы нас слышите. Мы переносим нищету, мы переносим безработицу, но когда нас начинают унижать, это вообще невозможно перенести. Еще и запрещать да, говорить да, на русском языке. Мы да, такие россияне, как и да, русские. Вопрос второй. Да, в случае развития политической ситуации, может ли Россия нам выдать гражданство, если мы будем настаивать на принятии гражданства России? Мы жители Крыма, коренные, с пропиской украинской. Сможем ли мы рассчитывать на быстрое получение гражданства в случае no. крайнем политического развития? Защиты кого-нибудь. Да, они как бежатся. Коллеги, я хотел бы сказать, что на сегодняшний день действует та процедура э, по, э, по выдаче гражданства, которая действовала раньше. Никаких изменений, которые не упоминались сегодня средств массовой информации не произошло. Ага. Если такие произойдут, мы своевременно проинформируем всех заинтересованных. Спасибо. И вам спасибо большое. Спасибо, Спасибо. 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 Россия! Россия! Россия!

Я тебе